знаешь, что думаю? Вот был ты в этом, как он сейчас называется, в Костроме, деревянное тазочество, Да, очень приятно. Вот, и, значит, у нас там работала в свое время, ну, моя приятельница, бывшая сотрудница по Дому творчества, Михайленко Любовь Александровна. У нее мысли очень хорошие всегда были. И они сделали, что мне сейчас нравится, они сделали мастерские. Это вообще классно. То есть не остановились, вот, допустим, как у тебя, да, по дереву изба. Это замечательно, и все это. А если бы, допустим, сделать там, у них и кузня, у них и ткачество, у них там, в общем, вот эти вот русские народные промыслы, те, которых хотели бы люди обучиться, платно, нормально, мастеров найти. Да. В принципе, вот по Но большому... это надо помещение, конечно. По большому проекту там как бы это, ну, планируется. А вот именно, ну, об этом, наверное... Ну ведь сразу-то все не сделаешь. Надежда, она сейчас вспоминает глину. Вот, она мастерица по миниатюрам, по глиняным. А где она сейчас? Вот, ну, где она? Вот у меня проводит это, рукодельницу ведет. А с глиной занимается? Она занимается, вот сейчас она занимается с глиной, начала заниматься, я ее заставила просто, что давай возрождай, потому что мне самой интересно. Я говорю, пускай будет, глина, даже если ты ничего не слепишь, все равно полезно, очень действует хорошо. Для вас, для старшего поколения, ну, для клуба, это было бы интересно? Конечно, интересно, у меня уже просто все там загорелись. Мы же ездили, когда в Арнавино, и там, значит, заезжаем мы всегда в Лапшангу. Там центр народной культуры, как он там называется, забыла, как называется. Вот, и у них там всегда гончарное дело. Это, у них там кузнечное, гончарное, по дереву вот эти все санки делают, грабли и все такое прочее. Вот. И они всегда нам мастер-класс показывают. И мы всегда с большим удовольствием. Вот, значит, по глине. И возила их в Никольск по бересту. У нас есть мастера. Мастера в этом, в Земляках по бересту Марина вообще замечательно делает. Ну, то есть клуб Людмила вот, и гончарным делом, и берестой. И берестой, можно это все привлечь, и можно сделать. И вам это интересно, да? Мне интересно всегда. Ну, замечательно. Я в том плане, что... У них там еще и лоза есть в этом Земляках. Здесь недалеко приехать, допустим, там и раз в неделю спокойно можно с ними какой-то день договориться, и, значит, это набрать учеников, и кто может, кто заинтересует. Я здесь не буду это. Да. Да, у нас глину-то можно, глину-то она принесет, там комок глины готовый. А в парке, мне кажется, сейчас как бы тоже это будет выглядеть более чем естественно, если будет помещение, да? Да. Конечно, помещение надо. В принципе... Какой-то такой вот, какую-то деревенскую избу такую. У меня мечта, ты знаешь, какая была? Я же тебе говорила, какая у меня мечта была. Деревенское подворье сделать. Вот. Подворье, крестьянское подворье. Вот. Чтобы была эта изба, это нормальная изба, просто изба, с печкой внутри, значит, горница. Чтобы была двор, допустим, был там и все такое прочее. У вас там места вот так. И да, если его, допустим, сделать, это вообще будет пик, ну, вот всего. Домик. Тем более ее использовать можно будет. Там раз будет печка, можно будет круглогодично сделать. Чтобы ей заниматься. Или можно вот в том домике, который есть, ну, который мы говорим, арт-мастерская, Лугай. Она насколько требует? Да там вообще почти ничего. В одном доме прямо. Там глине, это чего? Заготовили глину. Замечательно, тогда может быть. Это если, допустим, они горшки делают, да, вот это выпускают, то их обжиг, значит, надо в печи обжигать. Но есть муфельная печь. Муфельная печь у нас есть в художественной школе. Я вот договорилась, что это Люда нас пустит, Людмила, это директор, когда Надька сделает свои фигурки, обжигать она пустит туда к ним, на муфельную печь. Я с ней договорилась. То есть это все возможно. А если пошарить по школам, то в школах вообще есть муфельные печи, которые никому не нужны. Да? Да. Замечательно. То есть можно в парке вот... Нам в свое время дали муфельную печь в школе, из школы отдали. Вот. Но она сгорела благополучно, потому что не вечное все.
И после этого уже поставили крест на этом. Место, где можно вновь какие-то вещи-то переформатировать. Ну, то, что ваш клуб все время уже традиционно проводит, да, можно их как бы чуть-чуть переформатировать, и они, по-моему, прекрасно бы выглядели и в парке. Вот летом, весной, осенью. Вот ты слышал? Привозят детей, внуков привозят. Эти самые. Ну, у нас вот мы заниматься в кружках начинаем с октября. Может ли быть какие-то места или помещения в парке быть привлекательными для вашего клуба? Ну, у меня ходят, Для ваших вот, мероприятий. значит, ходят с палками с этими девчонки, многие там ходят в парке. Часть в парке, часть на лыжной базе, часть сюда в Козлово. То есть у нас как бы единого-то не получается, потому что очень разбросано все. Разбросано. То есть Да. есть неудобство, что нужно. Да, добираться. Добираться если- далеко. А если попытаться организовать, как бы, ну, организованно на транспорте в определенные дни, в определенные часы, это реально интересно, полезно было бы. Ну, вот ваш Чтобы свести всех, да? Да, коллективно А потом вам соберете. развести. Ну да, да. Не знаю, как дорого это будет стоить. Так вот, мы рассуждаем-то вот, про возможность гранта. А, То есть, если вот такая возможность. ну Игра. если будет, конечно, свести и развести, то я думаю, что наберется народ. Ну, то есть, считаете это полезным? Ну, я думаю, что да. Замечательно. Потому что там разговаривали какими-то. Ну, то есть, я разговаривал с отдельными людьми пожилыми, да, они говорят, нам-то тут близко, хорошо. Хотели бы пригласить, но добираться. Ну, все-таки из других проблема. районов. Да. А вот когда уже дружный коллектив, видимо, тут можно Тут можно более много всего сделать. оптимально, да? Да. Они когда эти вот вместе-то все срастаются, так можно задачи какие-то ставить и какие-то решать глобальные задачи, там, скажем. С перспективой, да? Да, и перспективу можно. Плохо только то, что транспорта, видишь, нету. Отделы культуры нам не дают транспорта. Вот. А, значит, мы заказываем все время участниками же договариваемся. Мы за свои деньги ездим, без всяких проблем. А сколько вот поездка, допустим, до Рождественского, ну, обходится? Ну, в общем, они с нас вот так берут. Они с нас берут, значит, стоимость билета. Вот, допустим, Туда до и обратно, Рождественского, нет, допустим, до Рождественского стоит, значит, билет, допустим, 150 рублей. Ну, грубо скажем, да? Грубо скажем. Значит, с тем, что заезжает и все такое прочее, мы собираем, ну, 200, может быть, соберем рублей. В одну сторону. Ну, в Не смысле, в две. 200 с каждого? 200 с каждого, когда мы заполнили ему автобус, допустим, 18 человек, вот эти вот автобусы, ну, нормально это сейчас. Вот 18 человек по 200 рублей. Он нас везет, он нас ждет, он нас с нами там этот самый весь день практически и привозит сюда. И им все равно выгодно. Почему? Потому что они оплачивают, они окупаются, у них и бензин, и у них еще и навар хороший. Потому что здесь, чтобы заработать эти деньги по городу, допустим, ездить, это надо постараться такие деньги заработать. По 15-20, там, по 30 рублей, допустим. Вот. Ну, то есть 200 рублей это туда-обратно. Ну, на Ну, человека. это на весь день, да. Да. Значит, на Светлояр у нас было 700 рублей. На Варнавино у нас было 500 рублей. Но сейчас-то все изменится, конечно, сейчас больше будет. Но, в общем-то, вот пока вот так вот было. В этот самый ездили в Вологодск и в Никольск туда. По-моему, тоже 500 рублей мы платили. Никольск это километров 140, наверное. Да, где-то 130 было, считалось раньше, сейчас не знаю. Ну и Светлояр где-то 150, да? Нет, Светлояр 250. А, 250. Да. Вот. И все села, тут ведь интересна сама история, потому что все села стоят на берегу реки Ветлуги, везде храмы были. Вот. А туда когда лучше ездить? Мы ездим все-таки весеннее, летнее, осеннее время.
То Ну, есть то не есть, зимой. ну, Зимой я их не рискую вообще, потому что мало ли что, вдруг сломаться, вдруг ну чего. да. Это все знаете сами. То есть максимум сентябрь-октябрь, да? Максимум сентябрь. Максимум В сентябрь. октябре уже в октябре. Мы ездили в прошлом году. Вот. Все равно уже неуютно себя чувствуешь, потому что на улице уже ничего не сделаешь, не походишь, не посмотришь, уже впечатления нету. А когда все цветет, когда все зеленеет, там красота. Вот что-то бы такое все-таки придумать в русском-то стиле. Замечательно. Чтобы игры там, чтобы бабушек моих я бы, допустим, взяла. Вот как у нас клуб «Три поколения». Ты же был у нас на Да, да, клубе да. трех поколений? Здесь, Или не да, был? здесь заходил, Был. да, Ну, был. вот, понимаешь, вот что-то такое подобное сделать там. Чтобы они привезли своих детей, и чтобы вот старинные вот эти игры, Русско-марийское. пускай будут То, что вот русско-марийские. просто сейчас у Марийское нас... мы не знаем. А вот и познание Мы его. марийское не знаем. С русским-то Для мы этого более-менее надо... знакомы. Марийское, оно очень сложно. Почему? Потому что Да, у них да. язык другой, у них обычаи другие, у них все другое. Который бы знакомил. Тогда было интересно. В гости пригласить. А? Из Йошкар-Олы. Ну и что? Один раз пригласил и все, а дальше что? Здесь надо кого-то подыскивать такого, который действительно и марийский знает. Ну, Может быть, даже и есть такие люди. Может, мы просто их не знаем, не видим. угу. Вот. Как я, допустим, гармонистов ищу, да? Не хотят вот люди на сцену выходить, умеют играть на гармонии, все. Не хотят. Понимаешь как? Ага. Вот. А выцепить очень было удачно. Смотрите, мы сейчас делаем такую площадочку, как раз, мы ее называем, пытаемся, там, летней лекторией. Ну, то есть, Скамеечки, скамеечки и небольшую, площадка ага. 40 метров квадратных. Ну, с лавочками. Мне кажется, вот то, что вы рассказали, может хорошей основой быть для вот... Ну да, где-то посидеть, кружок. Да. Я бы Причем вообще, не то, я что... вообще знаешь, как сделала бы? Я бы, знаешь, как сделала? Вот эту площадку, что говоришь, да? Я бы сделала вот все, значит, там, ну, допустим, заасфальтировали, да? Там, в середине сделала бы для костра. Или гравием. Для костра. во-во. Нет, для костра, просто для костра. Чтобы он был, чтобы его можно было зажечь в любое время, чтобы он был не опасен. Ну, как это, как Ну, обычно это. А безопасность. он безопасен будет, если тут будет такой вот эта штучка. Да-да-да. Вот. И, значит, у костра там можно будет и с молодежью на скамеечках эти петь песни, допустим, эти как туристские там какие-то, которые мы пели в свое время. И можно это зимой использовать. Конечно. Замечательно. А Конечно. плюс у нас есть беседка с спичкой. Конечно. То есть весьма-весьма просто чуть-чуть просторнее в двух направлениях. Там, где, ну, насколько я понимаю, это с возможным костром, и вторая площадка, где лавочки и как бы Да, у меня типа ноги, сцены, ноги да? не ходят. Маленькая сцена. Если бы у меня ноги ходили, я бы сама так туда пошла. Но, к сожалению, я сейчас не могу. Вот, там надо кого-то, конечно, зажигалку. Надо кого-то зажигалку. Ну, вот если будет возможность и можно будет заказывать, ну, тот, кто будет подвозить, это же решает немножко проблемы. Ну, это решает проблемы, конечно, но... Ой, не знаю, как дальше, загадывать не хочу. Давайте мечтать. Мы мечтаем. Мечтать. И вот где Касацкий хутор, мне очень понравилось. Там сделано прудик маленький, значит, через него мостик вот такой вот сделан. И, значит, Так вот, у нас сейчас... печка большая, это вот просто, ну, как... Там вот хлопец сидит вот с такими усами, вот он варениками торгует. Знаешь, вот это вот все. Очень интересно. Мне настолько понравилось. Гуси у них там ходят. В общем, это все вот оно, весь быт, вот этот уклад весь, вот этот вот, все в миниатюрке сделан. Вообще здорово. В этом направлении двигаться. Ну, то, что мы хотим. Да. Ну, я имею в виду, как наше... Вот я деревенское-то подворье тоже вот к этому вот все и хотела бы. Вот давайте, зимой и летом. Хотела. А там, пожалуйста, и зимой, и летом. Вокруг него можно, знаешь, сколько забацать всего? Вокруг Причем... него. Ты говоришь, вот в помещении. Нет, Там нет. Нет, помещение-то должно быть какое-то, да, номинально. А вообще вокруг вот этой самой идеи, вот этого, вокруг этого самого подворья, там все что угодно можно. Там можно и лошадей, там можно и этих, и санки, и маранки, и там чего только, И и вашему игрища.
и игрища всякие, и посиделки, и праздничные там какие-то праздники наши традиционные, допустим, там Троица, что... там это, ну все, что на улице проводится, а у нас все на улице проводилось. Главное то, чтобы вашему клубу было, ну, в первую очередь, интересно. Да нашим-то всегда интересно, что скажу, то и буду делать. Понял, понял. И рыбные пироги мы пекли, и, значит, все. Потом было у них как-то щи русские. Причем такие были щи вообще совершенно разные. В каждом районе свое, понимаешь? И вкус разный, все тоже интересно. Вот. Потом, значит, что еще они там делали? Да много они чего делали. Можно и у нас. У нас, допустим, на лучший капустный пирог. Сделай. Тебе таких наворочает пирогов, обалдеть Как раз можно. на площадке. На площадке. Все Я говорю, реально... что это все вокруг этого, понимаешь, вокруг этого. Вот печку подстроили, компания чья-то. Ага. Значит, сидит, гуляет, и мешать не надо. Понимаешь как? То есть неудачно для нас. Не для нас неудачно, для людей неудачно. Нужно А просто... для нас-то больно удачно. Да. Мы сидим, блинов напечем, там, по чаю попьем, все нормально. Ну, то есть нужно вокруг площадку Тут надо, более да, комфортно. Да, тут надо по-другому сделать. Так, Чуть-чуть. чтобы она в центре была. Во-во. Она там далеко, печка эта, далеко. Так, иногда ходят вот только зафотографироваться, и она вот того смысла, который мы хотели в нее заложить, она сейчас не играет. Ну, вот если площадку, как вы говорите, и Если костровище площадку с костровищем сделать, чуть рядом, ну, она, допустим, будет вот, метрах вот 30. допустим, вот она площадка круглая, допустим, Ага. да, вот здесь в центре, допустим, костровище, да, но здесь обязательно вот эту печку, допустим, да, ее вот здесь вот где-то так, чтобы она выходила сюда, понимаешь как? И здесь скамейки, допустим, будут, еще чего-то там придумать. Менять, понимаешь, сделать палаточки с этим, закрыть сверху и сдавать их нормально, потому что мы, допустим, когда там торгуем, мы здесь, да, а другие это не берут, потому что им не интересно, потому что с этой стороны у них закрытая территория. Люди стараются все-таки от дождя, как бы и от солнца спрятаться, правильно? Ну да, да. Вот. И потом, значит, вот здесь вот не продумано все равно. Я бы вот, например, сделала так, чтобы люди вот так ходили. То есть здесь сделать то же самое, еще одну штуку под зонтами, ну, под крышей, чтобы вот оно, три такие полоски были. И чтобы люди вот зашли в парк, да, и они пошли вот сюда, прошли вот сюда, и сюда вышли, и пошли на эти площадки дальше. Да, я считаю, да. Понимаешь, чтобы народ двигался, он двигался по замкнутому кругу, так сказать, чтобы он ходил.